Слушай, мне это завтра надо вставать рано утром. На работу. Ты, может, книжку почитаешь, пока я усну? А потом уже и ты. Да? Чего не так-то? Ну, что ты опять будешь храпеть, я не усну опять. То я. Коль, принцессы не храпят. Принцессы не храпят. Как она это делает? Чем она это делает? Коль, ты что, храпишь, что ли? Кто, я? Ну, не я же. Принцесса. Медведь. Медведь заводит КамАЗ. Медведь съел камазиста. У вас коробка не переключается. Выжимайте сцепление. Я выжимаю. Она, видите, не включается коробка у вас. Не могу включить первую скорость. Мы ведем наш репортаж с трибуны Формулы-1. Я думал, куда у меня мопед делся? Она его сожрала. Киты? Капитан, дайте гарпун. Киты совсем рядом. Сколько снега выпало. Всегда мечтал жить в тайге. Что ж такое, не закрывается дверь? Дальневосточные яки. Их осталось 4. 2. Я угадаю эту мелодию с 2 нот. Дельтаплан? Да. Так я и знал.
женщина, мне не надо столько риса. А мы столько риса не ели никогда. Вы что? Молодец. Хорош. Поезд Волсвавр куда отправляется второй подъезд? Повторяю. Повторяю. Принцессы не храпят, да? Сейчас мы снимем, как вы не храпите. Завтра вместе посмотрим. Сейчас. Интересно. Садись. Коль, ты чё? Чё, выспался? Коль, я чё, храпела? Нет, принцессы не храпят.